Всем привет! Сегодня у меня длинный, но потрясающе продуктивный день. Вот такой у меня сегодня лук. Лук, не лук. День начался с того, что я поехала наращивать ресницы. И уже вечером меня забрали, и мы поехали в Петербург. После вкусного ужина нас ждала прогулка на катере. Как мы добирались до него, это отдельный вид искусства. Определенно ночной Петербург и Ленинград в плейлисте сделают ваше настроение. В эту ночь я впервые попала на развод мостов на катере. И это потрясающее зрелище. Самый запоминающийся момент, когда вы ждете свою очередь, чтобы проплыть под разведенным мостом, в копилку воспоминаний.